Любите все человечество и служите ему. Помогайте всем. Будьте счастливы. Будьте вежливы. Будьте источником неугасающей радости. Узнавайте Бога и все хорошее в каждом лице. Нет святого без прошлого и грешника без будущего. Почитайте всех людей. Если вы не можете почитать кого-то, пусть он или она уйдет из вашей жизни. Будьте оригинальными, будьте изобретательными. Будьте мужественными. Собирайте свое мужество снова и снова. Не подражайте. Будьте сильными. Будьте стойкими. Не опирайтесь на чужие костыли. Думайте своей собственной головой. Оставайтесь самими собой. Все совершенство и все божественные добродетели сокрыты внутри вас. Откройте их миру. Мудрость тоже заложена в вас. Пусть она засияет ярче. Пусть Божья милость сделает вас свободными. Пусть ваша жизнь будет похожа на жизнь розы. В тишине она говорит языком благоухания.